Офис, отдел кадров, соискатель на должность и руководитель отдела кадров. Руководитель. Вы знаете, в первую очередь у нас на предприятии ценится чистоплотность. Вот вы когда заходили, ноги об половичок вытерли? Ну, соискатель, да, конечно, первым делом. Руководитель. Во вторую очередь у нас ценится честность. Никакого половичка там нет. Это мы так на обед собираемся. Гена, покажешь, как на обед ходят? Дверь открывают на обеде. Да. Ты ж не завязываешь. Блять, снег упадет. Больно будет, да? Ну, приятно. Старый, ты что, по приборам идешь? Вчерашний. Виновник торжества. Смотрим. Телка не гудит. Чем шопа. Нихуя себе. А чё котёнок гудит? Ебать его в рот. Хера себе, коту пизда пришел. Устал. Хоть завелся, блядь, и то ладно, блядь. Пускай молотит. Сейчас масло подразгонит. Сейчас будем кататься по пятаку. Где-то здесь связь ловила. Котел дыбался. Да и подзамерз маленько. Где-то до 10 связь ловила. Сейчас буду связь ловить, домой звонить. 2 часа посидел в машине. Сейчас парашюты понадобилось. Чем весь снег секунду без сдуло. Домой-то как попасть?
Геныч. А, Ген, что спишь, блядь? Вчера спали. А пожарник тоже спит? Да. Спишь, пожарник? Ну-ка покажи рожу свою. Ёбана. Там тоже спят? А что спим? На. Я понажился. Что, шибко кому спит? Сука, что делать? Охуеть. Хуя коридоры, блядь. Пошли хули делать. А ну снимай. Хуя туннель. А я прям на попе съехал. Да, я видел. Трактор нас так и причистил. Сейчас будем снег херачить. Расчищать. Вадик, зайка, на, хлебушек тебе, свеженький. Замело, блин, бедолагу. Подсел льду. Не, от тряски отвалится все.